Вітаємо вас в стінах Миколаївського обласного художнього музею імені Василія Васильовича Верещагіна. Зараз ми знаходимося у залі, де експонується виставка індіанської культури, індіанці прерії Північної Америки. І саме поруч зі мною стоїть головний збиратель ось цих таємничих речей Дмитро Валентинович Євненка. І він готовий розповісти нам. хочешь что-то, Дмитро Володимирович, будь ласка, вот мы тримаем в руках, я тримаю... так, а вы? Танцевальный жезл. Mm -hmm. То есть, ну, для танцев используется орел, вот, почитаемая птица у индейцев. В Северной Америке, в Южной Америке там больше кондора почитают, как бы, в общем. Вот. А индейцы США, Канады, вот, и у них именно больше всего ценился орел Берг. Вот. Настоящий жезл, это настоящий, да, настоящий. Нас... настоящий жезл из головы орла, то есть я его не убивал, сразу говорю, то есть, как бы, то есть можно купить чучело и сделать какие-то регалии, то есть, как бы, то есть сейчас это не проблема, то есть, вот, поэтому все птицы, перечитывают. чьи как бы перечит, присутствуют, как бы они живы, то есть это линька птиц происходит. Вот. То есть поэтому, можно предположить, что да, он как бы, умер своей своей смертью. Ну я не знаю, я чучело приобретал, то есть как то есть человек продавал чучело, то есть не нужно ему, поэтому из него как бы оно и сделано. Вот, ну в данном случае как бы на нашей выставке мы все сейчас не охватим в репортажах, как бы хотелось немножко остановиться на танцевальных вещах, да, да, да немножко, как бы рассказать. Мы стоим вот напротив украшений танцевальных мужских называется бастл, вот одевается сзади а на поясницу мужчинами, то есть и используется в традиционных танцах, то Боже есть. Боже, поясницу нужно иметь? Ну, нет, она шлегкая в принципе, то есть как бы. Правда, бывают бастлы не только один ряд, то есть как бы бывает два ряда, три ряда, то есть, ну это уже как бы как мода даже на бастлы, то есть она и у индейцев есть, то есть один год модные такие там были десятилетия, там, потом с, э, модернизация идет, как бы, то есть, вот, другой стиль как бы бастл используется. Ну, это такой V-образный называется бастл, то есть, как бы, потому что такой вырез V-образный английский. Как бы, вообще. Вот, э, бастл, э, пошло украшение тоже с давних времен. Это, то есть первоначально э, этому предшествовало украшению такое тоже украшение э, называлось ворона, то есть использовалось прелийными индейцами, то есть чучело ворона большого, оно укреплялось на кусок материи красной, то есть, которую... Та же материя еще украшалась там губенцами, пухом, перьями всевозможных птиц, орлиными, вороньями тоже, ястребинами. Вот. И оно как, ну, кто как носил, то есть кто на шею там прикреплял, кто на спину, кто на поясницу. То есть ну, оно как было знак отличия то есть заслуженного воина, то есть как бы отметившегося своими победами, какими-то заслугами боевыми. Вот. Но позже как бы тоже украшение именно вот первоначальное, то есть как бы вот это ворон, которая называлась ворона, то есть оно тоже использовалось именно в танцах, тоже уже как пастор на пояснице. Но волосы, то есть, нет, это именно орел. То есть, как бы, орел, да, он, да. орел. Вот, это орлиные перья. И позже, в общем, вот, то есть прошла трансформация то есть этих всех вещей, то есть, баства, то есть и они стали, -то, изготовляться разные формы из разных птиц. То есть не обязательно орлиные, то есть я говорю, были ястребинные перья, индюшинные перья. Вот, для детей. Ну, какую птицу нашли есть такой перья? Нет, ну, приняли, да? мужчины с орлиных перьев используют, как -то, то есть, mm. И острибинные добавляют, как бы. А детям, скажем, вот, современные, то есть э, фестивали, которые проходят, детям делают там из перьев пеликана, гуся, то есть, ну такие попроще, как бы. То есть они еще не заслужили. Вот. Хотя индейцы кроу на своих фестивалях, скажем так, э, в принципе, одевают детям головные уборы с орлиных перьев. Ну, у них такое есть. Парад, то есть перед фестивалями, то есть как бы где там на лошадях все выезжают, все в лучших одеждах традиционных индейских. Ну вот, вот дети там тоже на лошадках выезжают, кто на пони, кто на нормальной mm -hmm. лошади большой. Вот, и зачастую, то есть им родители одевают головной убор там отца, то есть или дедушки, то есть сожлиных перьев, то есть ну, все как полагается. То есть. вот. Ну вот такое. То есть сам пастол, как бы, я бы еще хотел сказать, что он обозначает. Да? То есть, вот, одно из значений, ну, как бы, вот у него там внутри, смотрите. Да, то есть ну, мы расположение в данном случае можем объяснить. Это, то есть как бы центр паства – это поле боя, поле битвы. Вот. Ну, узор в данном случае, как бы тут пели, изображены там горы, палатки. Да? То есть как бы, это как четыре священных направления – север, юг, восток, запад, где живут свои же духи там разные индейские то есть, и правят этими направлениями. Вот. Ну, стилизован под американский флаг тоже, как бы узор. Ну, американские флаги вышивались индейцами первоначально, ну, тоже одна из версий, якобы индейец сражался против армии США, ну, прерывных племен это, то есть было значение, но ну, позже оно тоже начало нести декоративный характер просто. И их уже вышивали там и на детской одежде, и на женской одежде, то есть, как бы, ну, и сейчас пошла, в принципе. Вот. Перья обозначали слетающихся на поле битвы орлов, вот, если были еще перья других птиц, ну, двухрядные, трехрядных, то есть все стребины там и еще каких-то поменьше, скажем, птиц, то это уже ну, как бы, слетались уже, то есть еще ну, более мелкие птицы, то есть обозначало на поле битвы. Более мелкие враги? Нет, перья именно, то есть мелких птиц более. То есть, как бы, то есть вернее, даже первоначально как бы слетались мелкие птицы, а уже последними прилетали орлы, То есть, ну, все-таки статус. То, что мне нравится, статус и все. Да, Трейлеры такие вот, тоже украшали из сукна всевозможного, разного цвета, не обязательно красного. Украшалась лентами, бубенцы, подвески из перьев всевозможные тоже. И два верхних пера, именно в данном бастле, в этой форме именно бастла, обозначали двух сражающихся между собой воинов. То есть одно перво обозначало ну, своего воина, как бы своего племени, и второе первое это как противник был. Ну, вот такое значение. Иногда на кончике, как на головных уборах, так и на паслах, цеплялись пучки конского волоса, которые обозначали скальпы ну, скальпы врагов. То есть не данное Это количество, поеду. которое конкретно сняли, то есть как бы в боях, ну, просто как декоративное тоже украшение, то есть стилистика такая. Но здесь, на этих э, перьях скальпов, да, не да, переживайте, да. Вот. И в руках обычно танцоры тоже, ну, касательно если танцев, то есть традиционных, вот этот хвост использовался для традиционного танца ну, в северной прерии, то есть как бы традиционные, то есть и военные танцы, и охотничьи танцы используют, ну, танцуют вот, мужчины с этими хвостами вот тоже он разбирается легко слаживается то есть специальные коробки для транспортировки и хранения то есть как бы ну, довольно так, объем сужается как бы в данном случае то есть как бы, легко транспортируется тоже вот. используются танцорами в руках обязательно ну, как, как минимум перья должен держать в руках, как бы, то есть орлиные, то есть может там одно-два пера, то есть как бы в каждой руке держать, то есть если нету регалик других, то есть, типа, А это как... тоже для танцевальных? Ну, ну, в основном, да, в основном это как танцевальные. Но танцы регалик. что, у них тоже ритуальные? Ну, как ритуальные, традиционные просто, посвященные охоте, войне, всевозможным событиям другим, то есть как бы, вот, где подражание, подражание идет скажем, есть кроу-хоп, то есть воронний прыжок, то есть там изображаются, ну, вот там танцы, то есть это мужской там танец, хотя есть и женские разновидности, подражание вороне, то есть как бы как она прыгает, то есть как бы вот степ такой, то есть индейцами изображается, и повадки вроде как бы ворона. Есть танцы, посвященные бизоне охоте. Есть лошадиный танец, где там регалии немножко другие, чем этот басту. Там конский хвост используется, маска, расшитая бисером или раскрашенная, то есть одевается танцором. Разные жезлы, то есть всевозможные. Вот такой вот жезл в виде трости. Да, как трост, дримкетчир тоже используется подвески все эти, то есть ленты, бубенцы. А знаете, он похож на клоунскую Не, ну трость это как бы, вот, из трости делали, то есть обычная трость или вот зонтик даже сделали. Вот да, точно, точно. Да. То есть как бы вот такой же вот, вот. но это мужские регалии именно, то есть как бы. Ну вот использовали также индейцы веера, это мужской веер из орлиного крыла тоже, вот такой, ручка украшалась бисером обычно расшивалась там, ну, могла просто красным сукном кожей. Вот, ну, обычно вот, как бы вот так, такой вид имеет веер из орлиного крыла. Женщины тоже используют и в и скрыла есть как бы тоже. Ну, в основном у них сейчас популярны веера именно вот в виде хвоста. А скажите, если вдруг женщина брала мужской веер, ей отрубали голову. Да нет, конечно. <свят> нет, это дикость, конечно. Нет, ну мужских, мужские вещи, женщина как бы может взять только с разрешения ну, владельца. То есть, ну, так же, как и любой человек. В принципе, это личные регалии. То есть обычно, как бы, ну, то есть, ну, не принято то есть, постороннему брать эти вещи в руки потому что индейцы более серьезный смысл в них вкладывают. Вот. И, ну, некоторые вещи считаются для них священными. То есть, ну, в принципе, так же, как и этот жезл с головой орла тоже может считаться священным, там, если ну, владельца он будет конкретного. То есть, то есть он может категорически запрещать, то есть там даже ну, своим там, жене, там, сыну там, ну, запрещать бродилки. То есть только он и все. В общем, индейцы народ серьезный. Друзья Но... мои. Здесь все серьезно в нашем музее. И в этом вы можете убедиться, когда придете на выставку индиации прерий Юничной Америки. Приходьте, мы ждем на вас в Миколаевском областном художественном музее имени Василия Васильевича Лещакина. А Дмитро Валентинович Ереуненко, он расскажет вам более детально, если вы придете и увидите его в этом зале.